Давным-давно жили лисички с 9 хвостами, которые назывались гумихо. Некоторые из них даже становились людьми. Однажды на землю упал дирижабль пришельцев. Ага. С этого и начинается наша история. Композитор Титар. Девочка-лисичка. Лисичка. Девочка-лисичка. Что это было? Йоу. Огурец. Меня не так просто смочить слюной. Знаете ли, где же задний проход? Отдай силу земли. Говорю. Будь хорошим. Слушай, не бойся, где сила земли? Лагерь для геморроя. Раз, пять, 10, 4, 2, 8, 3, 9. Ты снова принесла прохлад. Где ты все утро была? В разных местах. Задний проход. Пенек. Дирижабль. Вконтакте. Будешь? Пизды. Нет. Что с ней? Ой, не захотела. Пизды. Почему он ест геморрой? Зажигание!